Вырвал еще закладную гайку. И пипец, я попал. Сейчас не знаю, буду варивать. Посмотрим, что получится. Вот. Купил сразу подушку еще новую. 3000 вышло. Старая. Вот так вот бывает. Так, использую вот такие вот пластины для того, чтобы усилить конструкцию. Получается, вот они гайки, эти закладные. Оп. Я усиливаю, получается, этой стороны разрезаю, раскрываю, потом обратно все за этого сварю. Вот одна это готова, потом ее еще тут доделаю, и вот ту осталось еще вторую. Таким же методом будет. И все. Я думаю, с помощью таких пластин мы раз и навсегда избавимся от таких недостатков как скрип и разбитие этих вот гаек. Думаю, будет все отлично. Будни таззавода. Бах. Хайте себе, кумаш. Так, смотрим, что у меня происходит тут. Так, тут готово. И там готово. Снизу тоже все готово. Одна сторона готова. Блядь, руку все обжег. Ошалеть. Так, сейчас загрунтовал. Сейчас покрашу. Потом, короче, мастика. И все. Так, ну все, покрасил. Сначала грунтовка, затем герметик. Потом опять грунтовка, потом получается термостойкая краска, а потом уже черная. Термостойкая просто серая, поэтому перекрывает черный. После этого, вот я не знаю, либо мастикой буду покрывать, либо еще чем-нибудь. Съездить купить можно, в принципе, антигравий и им задуть. Вот. Третий день, а балка еще вот лежит. Вчера вот поменял нижнюю решетку. Теперь у меня сверху и снизу. Отбрал два как положено. Брал полуавтомат, чтобы хоть как-то, чтобы заварить. В итоге, что мы имеем? Все собрал, по сути, осталась бампер. Ну, там по фигне осталось. Вот, доработал такие вот моменты. Сразу на сигнал, чтобы не перегибался. Все эти шланги, короче, закрепил. Сейчас дует четко. Все это так же. Вот все обработал. Подсохло, все высохло. Ну еще чуть-чуть один фиг. Ну, тут я ничего не делал, просто обработал ее. Получается у меня, оп, бардон. Получается, окно вырезал. Ой, пытался, короче, ну, дуговой. Ну, что-то дуговой очень плохо получалось. Ну, в том плане, то, что электродвоечку быстро закончились. И все. А троечкой уже посложнее, потому что металл тонкий. Пришел к тому, что вот взял полуавтоматом все.
как бы завершил, осталось вот прекратить, прекратить. Перед тем, как прекратить, получается, нужно приварить, ну, крепление одно, поставить бампер и все. Вот такая ситуация бывает с каждым. Она и случилась со мной. В общем, почти собрал. Осталось делать за мало. Поставил балку. Как бы все. Балка стоит, все. Вот видим. Все четко, шайба, да. Смотрим сюда. Это подъебка. Извиняюсь за мат. Получается, когда она была снята, шайба упала, я ее поставил, не посмотрел как. И в итоге, когда уже поставил саму балку, когда уже прикрепил ее, увидел такое. Сейчас опять придется снимать. Как бы кто-то бы и забил, но прилегания, ну, особо нету площади. Она специальной формы для сайлентблока. Сайлентблоки новые, поэтому считаю целесообразным сделать двойную работу, дабы избежать быстрого износа сайлентблока. Вот. Но работа не стоит на месте, продолжаем. Осталось сделать за малым. Заварил, короче, уже защиту крепления. Тут все собрал, закрепился. Все, балка новая установлена. Шайбу переставил. Все четко. Тут тоже все четко. А что нам осталось? С зазорами боролся жестко, прям вообще. Это да. Эти бамперы, они хоть и, ну, нормальные по качеству, но тем не менее это, ну, не такой, который из завода поставляется. Кооператива, типа. Вот. Так, осталось что? Лакера поставить. Защиту прекратить. Ну и все. Поэтому продолжаем. Такой вот бардак. Сейчас уже все окончательно проверяю. Ну, все лампочки, туманки, там, подсоединения полярные, чтобы не перепутал. Вроде бы все нормально. О. Можно сигнал проверить. Пушка. Вот так вот. Вот и поменял балку. Сейчас не знаю, прокручусь, посмотрим. Вот старая. Посмотрим, что да как. Ну что, пробный выезд. Опускаю газ. Ну, руками пытаюсь сделать. Вроде бы все трудно, вроде бы все хорошо. Ну, покатаемся, посмотрим. Ну, а так, вот и прошла как бы замена балки со сварочными работами. Кому интересно было, там, ставьте лайки, подписывайтесь. Просто, допустим, на самом деле, вот про этот момент я на самом деле сам недавно узнал. Ну, и то, что у меня так случилось, я об этом узнал. То, что балки эти вырывают. В итоге, как-то решил, ну, проварить сразу. Вот. Одна сторона у меня вообще, ну, то есть, ну, нормально, короче, оказалось, а вторая вот такая. И то по моей, видимо, вине, то, что я тогда, ну, плохо затянул. Вот, на этом все, давайте, всем удачи. Как она вообще, да даже грязная, блядь, видно. Ну чё, вот и все, и конец. Замены балки, помыл еще заодно машина. Бля, пацаны, вот эта тема, когда вот ты машину свою моешь, каждый кайфует стопудово с нее. Ну, я имею в виду не со своей, ну, не с моей именно, а вообще со своей. Но это же вообще, ну, кто знает, то знает. Еще и вот это вспомнил. Это такой кайф, когда ты вот
Ну я вот 3 дня не катался на ней, за эти 3 дня я пипец как по ней соскучился. Вот я сейчас еду и кайфую, еще музыку наваливаю вообще с кайфом. Бля, просто вот, я не знаю, это лютое чувство, когда ты вот так вот машину закончил, вот спокойно, никуда тебе не надо, можешь прокатиться, это классно. Посмотрим, как едет. Все, поворот. Нихуево, да, едет, пацаны? На 17-х рельсах, ёбана, ебашит. Чё сумасшедшее, после прошивки, ну вообще чудеса творит. Так, чисто вот такой вот мини-влог. Уже время, не знаю, час с чем-то уже. Все нормальные люди дома спят. Я вот кайфую, 3 дня не катался, как бы сейчас такой кайф ловлю бешеный, это вот, что вот. Ну и то, что я на тачке. Поэтому вот так вот. Сейчас вот под стопом стану. Вообще с кайфом. В общем, вот такое вот видео уже завершающее. Поставил балку, прокатился. 3 дня не катался. Вот после этого опять с музыкой. Такой кайф словил вообще. Ну, кто поймет, тот поймет. В общем, проблема ушла. На трассе чувствует себя сейчас вообще уверенно. То есть маневры, там, допустим, кочку риску объехать. Как бы вот я в Омске живу, у нас с дорогами так себе, если честно. До этого было такое, то что прям чувствовалось, то, что колесо жило своей жизнью. Ну, правое, тормозишь, у тебя, ну, сторона правая прям как будто проваливается. Сейчас же такого нету, сейчас вообще прям вот, ну, с кайфом. Также решетку поставил, ну, сейчас фиг увидишь. Могу такой обзор мини запилить. Что это вообще? Уже год владения. Вот, не так давно поставил колеса. Ну, как давно уже, конечно. Как купил я, получается, сразу начало торсы были, потом вот рейсы. Недавно вот тормоза поставил новые. Там колодки, диски поставил вентилируемые с насечками. Сзади барабаны поставил оригинальные. Вот, не стал, короче, делать как бы тормоза как бы дисковые, как бы оставил так. Вот. Подбодрил, короче, вот там все. Тормозные цилиндрики, колодки, получается. Ну, то, что вот еще пластины кинул развальные. Вот. Чтобы, ну, мешаху как бы цепляла. На самом деле арку не цепляет. Если садится 5 человек, то на кочках, да, может быть. И то цепляет как бы именно за сам бампер, как бы. Ну, ничего страшного. Так, что еще? Ну вот, фонари поставил диодные, Прилога 2. И еще висит дома, лежит, получается, Лада. Вот, не знаю, у меня пока косяки просто, вот. Вот такой вот, как бы, косячок. Надо его убрать. И, в принципе, можно поменять, если жить чуть. Рамки поставил, вот. Фары, кстати, ну, задние стопоры, ну, неплохо так смотрится. Так-то на самом деле. На самом деле смотрится вообще прям неплохо. Вот. Так, чисто такой короткий обзор.